День Победы. Я всех очередной раз поздравляю, но это не значит, что нам не надо больше развлекаться. Развлекаться и вот сейчас мы изготовим новую таблетку для памяти. Да-да-да, полюбившаяся рубрика, таблетка для памяти. Арсений Петрович Иценюк рассказывает э, про самого себя. Это уже как мантра. Реформа и модернизация в Украине это певные заклятия. Все говорят, но никто не знает, что это такое. Видите, он про себя рассказывает реформы, реформы. Это то, о чем постоянно говорит Яценюк уже больше года. Но то, чего пока никто не видел, в том числе Евросоюз. Продолжим слушание. То есть прослушивание. Слушания еще нет по Яценюку. Я не хочу зупиняться на пунктах. Ничего не выполнено. Какие результаты 2010 года? Первое. Рост цен, инфляция и рост всех тарифов. Он оговорился, он имел в виду, какие результаты 2014 года, ну и уже 2015. Рост цен, рост всех тарифов. Он про себя рассказывает. Слушаем дальше. Друге. Неимоверное взросление зовнішнього борга Украины. Вот по поводу неимоверного роста внешнего долга, здесь следует остановиться, сделать небольшой акцент. Наступне Риск безработицы в Украине. Жодной реформы не проведено. Жодного реального кроку немає. Вот по поводу безработицы, Арсений Петрович Яценюк любит говорить много и пафосно. Любил говорить, потому что сейчас как-то он э, забыл об этом. Но мы-то слушаем его, вроде бы как он про себя говорит, поэтому слушаем. Видите, ничего не делается для того, чтобы искоренить безработицу. Никаких реформ. Подолание безработицы. Найвищий рівень безробіття серед тих, хто вийшли з вищих навчальних закладів. Тому подолання безробіття це друга частина. А час він і циферки вже скаже. Те, що стосується робочих місць. Слухайте, в січні місяці 58 тисяч додатково збільшилось безробіття. 58 тисяч українців втратили роботу. Я не чую ні від президента, ні від уряду плану, що ми з цим робимо. Як ми даємо людям роботу, як ми даємо людям заробітню платню. Мы проголосуем это в парламенте негайно. Я вам гарантую. Видите, гарантирую, что проголосуют за любые реформы, которые дадут возможность искоренить безработицу. Но мы не слышим ни от парламента, ни от президента никаких, никаких решений. Вы слышите? Может быть, это просто я не слышу. А теперь по поводу цифрок. Там он сказал 58 тысяч за месяц. Боже мой. Давайте скажемо про те, що вже відбулося. Ми за один рік втратили півтора мільйона робочих місць за один рік. А, для порівняння в 2008 році, коли 2008 рік, коли оглянула тоді фінансова при падінні ВВП на 15%, тобто більше менше, ніж зараз, ми тоді втратили 970 тисяч робочих місць. Но впрочем, 10-11 года фактически отновились. Кульки... Как же так? Оказывается, Украина за год потеряла полтора миллиона рабочих мест, а яценюк пугал нас 58 тысячами за месяц. А тут полтора миллиона. Вы слышите какие-то действенные решения из уст президента или парламента? Я не слышу. Что должен сделать президент за год, когда он уже был президентом, когда он дал ручение уряду, когда он получил невероятные полнования? Это он уже про Порошенко начал рассказывать. Год у власти, что должен сделать президент? Сейчас он расскажет, что должен сделать Порошенко. Я думаю, що це був би мужний крок і правильний як глави держави. Він виходить і каже: "Я не просто незадоволений цим урядом. Я відправляю цей уряд у відставку, тому що я глава держави. Вони не справились з цими завданнями, і саме тому вони повинні піти у відставку". Цього, на жаль, не було зроблено. Тут уже Яценюк начал клеймить себя по полной. Видите, Порошенко, по его словам, должен выйти сейчас через год, когда не сделано вообще ничего, и сказать, я отправляю это правительство в отставку. Яценюк требует своей отставки. Все отримали по векселям, все отримали посады. Жоден Ни из них не справился с этим. Уряд идет в отставку. Поэтому, если бы глава держави про это заявил, ну что ж, в принципе, даже я бы сказал, что, що возможно, что-то в стране изменится на краще. Ну, теперь даже Яценюк не может сказать о том, что что-то в стране изменилось к лучшему. Потому что никто из косоруких министров, которые не могут сделать ничего, не заявляет о своем желании и готовности уйти в отставку. Во всяком случае, премьер-министр, который не сделал ничего, сидит на своем месте. Ну давай, Арсений Петрович, продолжай. Клейми себя. Бей, не жалей, Чапая. Но мне кажется, что невозможно реализовать 21 реформу. Ни за рик, ни за два, ни за пять. Потому ну, что, когда беремся за все и делаем все, это означает, что ничего никогда не выходит. Вот оно как. Невозможно просто осуществить 20 реформ ни за год, ни за два, ни за пять. Вообще, наверное, просто невозможно. Беремся за все, значит, ничего не выходит. А теперь более свежее интервью. 20 гаком лет тому. Польша прошла такие же реформы, как проходим мы сегодня. Польша является членом Европейского союза. є одною з найпотужніших країн Європейського Союзу. У нас нема 20 років. У нас є 2 роки. З 2016 року я бачу, що Україна почне поступово рости. А теперь уже возможно осуществить кучу-кучу-кучу реформ, причем очень жестких реформ за два года. Тогда было невозможно, теперь возможно. Тогда невозможно, теперь возможно. Но больше всего мне нравится, что премьер-министр видит, в 2016 году все будет улучшаться. Он видит это. Вы видите? Я бачу, я бачу. Отнимите мне веки. Не вижу. И опять по Порошенко бьет Арсений Петрович. Якщо президент почне з себе, якщо президент почне з свого уряду, якщо президент розпочне з свого найближчого оточення, от тоді президент має право звертатися до людей і казати Давайте боротись з корупцією. Начало ли президент з себе? Начало ли он сажати за корупцію, за корупційні діяння своє собственне окруження? Чи не припами? Може, ви напомните, може, кого-то все таки посадили. А зараз Арсеній Петрович розкліпає Нацбанк України. За що? Не повірите. За золотовалютні резерви. Я підтримую тільки одне, щоб ваш голова Національного банку і ваш міністр фінансів вийшов і пояснив, куди ви поділи за останні два роки 15 мільярдів доларів США золотовалютних резервів. пояснению вот этим вот циферкам, которые являются рекордными циферками за, за много лет существования истории Украины, как минимум за пятилетний период, я не слышал ни от Минфина, ни от самого Яценюка. Ну, как-то не довелось услышать, куда же золотишко девается, а? Сегодня вы святкуете третий рік президента Януковича. Перестаньте говорить про минулое. Ви в цій країні керуєте з 2000 року. У вас ваш президент, ваш уряд, ваша більшість. Ви три роки при владі. А ви все про попередників розповідаєте? Уже азаров сам став попередником сам до себе, тому що ви його перепризначили. А це він опять п'ять себе, але путається просто з фаміліями. Он хотів сказати следующее. Ви вже год, більше года у владі. Ваш парламент, ваш президент, ваша коаліція, опозицію. Ви вже під коврик. просто запрятали, забили уже, под шконку загнали. Но при этом вы постоянно говорите, что у нас проблемы, потому что Янукович вывез КамАЗы золото, потому что там Азаров, ох, накрывав и тому подобные вещи. А когда надо объяснить коррупцию в стране, вы объясняете, так это же они виноваты, потому что их диверсанты прочно окопались в нашем чистом, некоррупционном правительстве и Верховной Раде. Розумієте, вони ж нікуди не ділися після революції. От вони всі сидять на своїх місцях. Якщо верхній ешелон ми змінили, так внизу вони окопались, сховались, перемалювались. І це все вони, вони везде. везде. Тепер Арсеній Петрович розкаже нам про смертність, рождаємость і смертність. А минулого місяця народжуваність над смертністю мінус 13 тисяч. 13 тисяч людей більше померло, ніж народилося. що що, Арсеній Петрович? Ви якщо будете бачити президента, ви йому перекажіть, що ми вимагаємо, щоб в Брюсселі він домовився за безвізовий режим і ми, як опозиція, проголосували за резолюцію для того, щоб українці безвізово їздили, щоб Україна підписала угоду про політичну асоціацію і економічну інтеграцію, щоб ми були частиною Європейського Союзу. Слушаюсь, Арсеній Петрович. Видите, как нарезал задач, но сейчас уже их президент год у власти. Вы что-то слышали из вышеперечисленного? А, да, ассоциацию подписали как много она дала Украине. У, -у, у безвизовый режим все нормально, и мы, конечно же, часть Евросоюза. Ну, судя по э, флагам Евросоюза, которые ни к селу, ни к городу вывешиваются на каждом торжественном мероприятии, хотя мы не являемся членом Евросоюза, мы уже все-таки стали частью Евросоюза. Арсений Петрович спросил: увижу я президента, чтобы я ему там передал. Так вот же он, Петр Олексійович Порошенко, президент України. Коли ми задаємо питання, хто несе відповідальність за те, що в магазинах немає гречки, за такі настрої, які на сьогоднішній день панують. І в цьому залі, я думаю, що цей настрій в залі є певним відображенням настрої в суспільстві, на жаль, можемо сказати, що після тих проведених змін до Конституції, після тих проведених змін по концентрації влади. Всю ответственность за всю ситуацию взял на свои плечи, президент Украины Виктор Федорович Янукович. Это он тоже, видите, оговорился. Виктор Федорович Янукович. А на самом деле он хотел сказать, что вот за все вышеперечисленное, плюс колоссальный рост тарифов, плюс безработица, плюс обнищание населения несет личную ответственность президент Украины. Украины, не России. Просто сейчас немного приоритеты поменялись, потому что Петр Алексеевич президент Украины. Поэтому он говорит, что виноваты вон там, вот, вон те. Войнушка на Донбассе очень сильно виновата в том, что коррупция процветает в Киеве. И в том, что в Киеве пенсионерам нечего жрать. Вот сейчас он подтвердит мои слова. С одной стороны, это возможность, а с другой стороны, это ответственность. Если реформы не делаются, если все идет не так, виноват президент. Петр Алексеевич, так это ты про себя, да? Це з одного боку можливість для того, щоб робити, творити реформи, змінювати країну на краще. З іншого боку, відповідальність у випадку, якщо реформи або не робляться, або йдуть не так. А тепер супер унікальні кадри. Президент України Петр Олексійович Порошенко розповідає о президенті України. Забив як його зовут. Вікторі Федоровичі Януковича. Позиція перша. Це те, з чого почав президент авторитет України в світі. І позиція друга. Економіка і фінансово-банківський сектор. От я можу сказати, що очевидним успіхом президента за цей рік, що пройшов, це була чесна перемога на президентських виборах. Очевидно, вона була визнана в світі, нехай був невеликий відрив, але це були чесні прозорі вибори, де народ визначав владу на наступні п'ять років. И это вызвал весь мир. Спасибо вам. Вот так вот народ определился с Виктором Федоровичем Януковичем, которого мы, не дождавшись срока перевыбора, снесли в результате кровавого восстания в Киеве. Но Петр Алексеевич тогда не говорил о том, что может вот так вот произойти, что кто-то кого-то снесет, что убьют там 100 человек, что потом убьют тысячи человек, что разрушат все. Нет, он говорил, что народ выбрал президента на честных демократических выборах. И это позитив. Далее. Европейский парламент принял резолюцию, где четко впервые за свою историю наголосил. Мы, дякуючи демократическим выборам, открываем европейскую перспективу для Украины. Вот оно как оказывается. Двери Европы, которые сейчас захлопнулись перед носом новой Украины, распахнулись тогда, Ну, це не мої слова, це слова Петра Олексійовича Порошенка. Він же за свої слова відповідає, правильно? Я також можу наголосити, що ми маємо очевидні успіхи. Олексій, я думаю, що як людина, яка розбирається в економіці, як і моїм партнерам по раді, може підтвердити слова, що нам протягом 2010 року вдалося втримати стабільність курсу національної грошової одиниці. На сегодняшний день мы имеем абсолютно суттєво стабильности банковской системы. Мы имеем возрастание. Вот так вот оказывается. Оказывается, в 2010-2011, по словам Петра Алексеевича Порошенко, президента Украины, наблюдался рост, наблюдался позитив. Вот так вот. Мы не разумеем, куда мы идем. Идете вы к Ждем следующих таблеток для памяти.